Дрова, дрова, дрова. Ну вот продаются дрова. Мне-то дрова не нужны. Я заехала купить зажигалку. Но думаю, сниму вам, вдруг интересно. Вот смотрите, всякие стеллажи, это вот на них цены были. Как они выглядят. Ты их берешь в коробочках, дома собираешь. Есть подешевле, подороже. Вот чехлы разные. Накрывать дрова, чтобы они у тебя не намокли на улице. Теперь вот это все коробочки, чтобы разжечь костер. Это чтобы цветной у тебя огонь горел. Но это зажигалки. Вот я заехала, мне нужна зажигалка и жидкость, чтобы распалить костер. Вот, сейчас интересно я покажу. Смотрите, щепка. Самая настоящая щепка. Вот, накололи. И сложили в кулечек. И вот эта радость стоит 7,99. Вот так-то. Но это уже коробки для большого костра. И в этом отделе, конечно, продаются баллоны с газом. Они тут разные, от больших до маленьких. Кому какой нужно. Но если у тебя есть баллон, ты можешь в определенном месте заправить. Ну, жидкость тоже разная. В общем, это отдел все, что касается огня. Вот так вот. Не знаю, понравилось вам это видео, не понравилось это видео. Ну, если буду в таких каких-то интересных местах, буду вам снимать. Подписывайтесь, ставьте лайки. До встречи!